Аускультация – важный метод объективного исследования пациента для определения дыхательных шумов, которые возникают при колебании работающего органа, в частности легких. А точки аускультации совпадают с точками сравнительной перкуссии. При определении нормальных дыхательных, основных дыхательных шумов мы применяем аускультацию при дыхании пациента через нос. Спокойно дышим через нос. Прослушаем вначале над ключицами. Желательно по 2 дыхательных цикла. Первое межреберье под ключицами. Второе межреберье. Расходимся к аксиллярным областям. Третье межреберье. Для прослушивания боковых поверхностей просим пациента поднять руки за голову. Начинаем с аксиллярных областей справа. Сравниваем обязательно справа и слева. Применяем 3 точки аускультации. По задней поверхности. Больной складывает руки перед собой для того, чтобы высвободить межлопаточное пространство. Прослушаем вначале над остями лопаток, верхушки легких по задней поверхности. Между лопатками. Лопатки не трогаем, это кость. Вдоль позвоночника между лопатками. Когда доходим до угла лопатки, прослушиваем под углом лопатки параллельно межреберью. Если мы хотим прослушать побочные дыхательные шумы, хрипы, шум трения плевры или крепитацию, мы просим пациента подышать форсированно открытым ртом и применяем те же точки аускультации. В случае наличия влажных хрипов или, скажем, крепитации, мы услышим на вдохе-выдохе, на вдохе побочные дыхательные шумы. Применяем те же точки аускультации над верхушками легких, под ключицами первое межреберье, второе межреберье, третье межреберье и так далее по всем указанным точкам ранее. Если мы услышали побочные дыхательные шумы и хотим отдифференцировать влажные хрипы от крепитации или от шума трения плевры, мы просим пациента покашлять. В случае наличия влажных хрипов, хрипы могут исчезнуть или переместиться в другую область. После кашля опять прослушиваем пациента в указанных точках. В случае наличия крепитации побочный дыхательный шум не изменится при кашле и будет слышен только на высоте вдоха, в отличие от влажных хрипов, которые слышны на вдохе и на выдохе.
Если мы прослушаем шум трения плевры, мы можем в точке, где мы прослушиваем этот шум, применить надавливание вороночкой стетофонендоскопа на грудную клетку. В случае наличия шума трения плевры он усилится при надавливании стетофонендоскопа на поверхность грудной клетки. Патологическое ослабление везикулярного дыхания наблюдается при скоплении жидкости в плевральной полости, при воспалительном уплотнении доли легкого выслушивается бронхиальное дыхание. А при наличии каверны или абсцесса – амфорическое дыхание. Помимо изменения основного дыхания, над легкими могут выслушиваться побочные дыхательные шумы. Сейчас вы слышите сухие хрипы у больного во время приступа бронхиальной астмы. Они образуются в результате спазма бронхов и сужения их вязким эксудатом. При скоплении в бронхах жидкого секрета над легкими можно выслушать влажные хрипы.
Если небольшое количество жидкого секрета появляется в альвеолах, выслушивается крепитация. Она образуется при разлипании стенок альвеол на высоте вдоха. Еще одним из аускультативных приемов для определения участка уплотнения легочной паренхимы является метод бронхофонии. Метод бронхофонии основан на том, что в уплотненные участки легочной паренхимы проводят даже незначительные колебания на соответствующие участки поверхности грудной клетки. Применяем шепотную речь. Пациент шепотом говорит слова, содержащие шипящие звуки. Например, чашка чая. В случаях воздушной паренхимы мы услышим неясное бормотание. В случае наличия участка уплотнения в легочной паренхиме мы четко услышим произносимые слова «чашка чая». Применяем все те же точки аускультации стандартные, как при обычной аускультации легких. Произноси, пожалуйста, шепотом чашка чая. Чашка чая. Шепотом. Чашка чая. Чашка чая. В норме мы слышим неясное бормотание, очень приглушенное. А в случаях уплотнения мы слышим четко произносимые слова. Ну и так далее по всем топографическим точкам, о которых мы говорим.